Вот видео. Вот, смотрите, какой костерчик мы. Так, вот. С вами я, Стендал 2. Да. Бабушка, вы сделали. Давай, Мы с бабушкой сделали костер. Ай, какой как горячо. Еще. Сейчас вот это, когда загорится, еще тогда сделаем. Так. А я снимаю на видео, бабуль. Подожди, сейчас нечего снимать еще. Пока. Почему Костер, нечего? Ну костер снимать. Когда Ну костер будет, тогда и снимать. Ну вот есть. Ну костер же горит. Вот, давай. Вот снимаю. Вот, ребята, смотрите. Вот. О, как смотрите, ребята. Давай. Вау. Такой вот костерчик. Какие красивые пламя. Давай, может и я могу тут показаться еще. Ну давай. Да. Вот моя бабушка. Вот. Старенькая бабушка. Ой. Вот это сейчас понесет. Ой, ребята, стойте, подождите. Вот, ребята, я отошел, просто там дым очень был сильный. Да. Ой, как... Ой. Вот, смотрите, какой красивый цветочек. Бабуль, мне кажется, я это и на YouTube выложу. Ой, прям... Да боже мой, почему такой ветер? Ребят, стойте. Я поставлю на паузу. Вот, ребят. Опять ветер сюда идет. Вот ветер, если вы видите. Вот он такой вот маленький костерчик. А, все, там больше нет остатков. Ну, вон маленький костерчик. Ветер раздувает. Это страшно. Это нельзя. Вот покажешь маме. Ладно? Ладно. Я еще маме отошлю. Может быть. Димочка, ты еще снимаешь, да? Да. Ну уже все. Ну, А маленький костерчик. Вот еще. Маленький еще костер есть. Да, мать. Фу, сразу дым сразу пошел, ребят. Конечно. Дима, вот эту грядочку лука и чеснока тоже сними, а потом, Дим, потом... Ребята, минута красоты. Смотрите. Вот такие вот красивенькие у нас цветы. Смотрите. Вот. Мне нравятся вот эти наши цветы. Ну, блин, ребята, такую красоту точно надо выложить на YouTube. Я так и сделаю. Все, я иду к бабушке.